Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и мой сегодняшний собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. На литовский СПГ-терминал пришел американский СПГ для Украины. Литва хочет поставлять объемы американского СПГ на Украину на регулярной основе. Так, Александр, получается, злые языки ошибались, американские СПГ все-таки спасают Украинушку. Но почему такой маршрут затейливый и как много газа-то поставили? Хватит перезимовать-то? Ну, перезимовать не хватит. Тот объем, который поставили, если пересчитать из сжиженного природного газа в обычный или газифицированный объем, но это будет примерно равно объему, который Украина импортирует за 3-4 дня. Сейчас Украина импортирует порядка 170-180 миллионов кубических метров за неделю. И этот объем, ну, в принципе, соответствует, во-первых, возможностям, которые существуют для перетоков между странами, а во-вторых, соответствует, ну, тому уровню потребления, который сейчас сложился на Украине, и соответствует тому уровню производства, который на Украине сложился. Я напомню, что Украина на протяжении последних 3 лет, ну, даже почти 4 лет, заявляла устами своих лучших просто чиновников, лучших деятелей, что вот-вот мы станем абсолютно энергетически независимыми, мы будем добывать столько газа, сколько потребляем, а может даже больше, и будем экспортировать газ за рубеж. На самом деле подобного рода разговоры звучали еще и при Ющенко, и при Януковиче, да-да-да, при Януковиче, звучали. Вот, звучали они и при Порошенко еще в 2016 году, да будет проклято имя Порошенко в веках, и особенно на территории Российской Федерации, фу на него. Вот. Кстати, Ющенко на всякий случай тоже, фу на него, отвратительный человек. Да будет его имя проклято, и в какой список он не внесен, просто вот мы возмущены, ну, в смысле, возмущены личностью этого человека, а не тем, что его внесли в какой-нибудь список. На всякий случай вдруг его тоже в какой-то список внесли. Тут говорят, что после каждой фамилии надо отдельно проговаривать, что вот эти чудаки, они чудаки. Ну, видимо, аудитория не в курсе, что Порошенко редкостный чудак. Ну что ж, довожу до сведения аудитории, Порошенко редкостный чудак, отвратительный человек, не берите с него пример никогда ни в коем случае. Так вот, после вот этой необходимой части мы переходим к следующему. В 2016 году действительно звучали планы наращивания добычи, планы не увенчались успехом. В ходе увеличения добычу удалось сократить примерно, ну, почти на миллиард кубических метров. Но, учитывая сокращение спроса за последние 4 года на территории, подконтрольной Киеву, в принципе, можно было предполагать, что в какой-то момент объемы производства превысят объемы потребления, если объемы потребления продолжат снижаться. То есть не объемы производства вырастут, а объемы потребления снизятся. Но вот в текущем году объемы производства сократились по разным причинам, и из-за этого кратно выросли объемы импорта. При этом объемы потребления остались примерно на прежнем уровне, до 20 миллиардов кубических метров. Ну и, соответственно, мы сейчас увидим, как Украина импортирует по итогам текущего года где-то, ну, 6,5, а то и 7 миллиардов кубических, ну, ладно, не 6, не 7, хорошо, 6,5 миллиардов кубических метров. Такой, знаете, крайне консервативный прогноз дадим. На самом деле, скорее всего, будет больше, но подведем итоги года уже где-нибудь в январе-феврале. А пока замечу следующее. Объемы недельного импорта сейчас упираются в возможности не только газотранспортной системы, как, как для трансграничных перетоков, так и для снабжения потребителей в самой Украине, на территории самой Украины. Просто дело в том, что часть газотранспортной системы, ну, немножечко повреждена, насколько известно. Некоторые газотранспортные узлы выведены из строя, ну, вот какая-то такая ситуация складывается. И тут мы возвращаемся к танкеру, который, вот, пожалуйста, подвезли. Хорошо, танкер, ну, где-то, ну, миллион кубических метров в регазифицированном объеме нам даст, да? Ну, он не поможет. Во-первых. Во-вторых, чтобы транспортировать этот объем, уйдут не одни сутки.
потому что возможностей для трансграничной прокачки недостаточно, чтобы сразу поставить на территорию Украины 1 000 000 кубических метров. Да, прошу прощения, 100 миллионов кубических метров. Ну, нету таких возможностей. Особенно если мы берем направление вот это литовское. Там не то чтобы в принципе есть прямое сообщение с Украиной, но это вопрос, которого мы не будем даже сейчас касаться напрямую. Мы коснемся его косвенно, сказав, что, ну, с другой стороны, всегда есть возможность своповых поставок. То есть вы привозите груз вот сюда, а из другой географической точки вы такой же объем поставляете конечному покупателю, а вот этот груз, который юридически предназначался для этого конечного покупателя, вы поставляете в другую географическую точку, договорившись с другим поставщиком о вот таком вот размене. То есть своповая операция – это, по сути, размен такой. Вот. То есть это, в принципе, можно осуществить с территории там, Словакии, Венгрии. Никто не помешает подобное сделать. Это надо просто будет соответствующим образом юридически оформить. Поэтому, в принципе, какой-то такой объем на территории Украины будет доставлен. Просто чисто физически это объем газа, который не влияет вообще ни на что в масштабах, в масштабах Европы, а Украина – это Европа. Что имеется в виду? Что это не специальный новый танкер, который привезли специально для Украины. Это танкер, который, компания ДТЭК, по сути, купила, точнее, не сам танкер, а его груз купила, подписав соглашение с американским заводом. У компании ДТЭК есть соответствующие контракты. По сути, компания ДТЭК является экспортером американского газа. Ну так, не юридически, а фактически является экспортером американского газа. А именно компания ДТЭК будет конечным получателем вот этого газа. То есть она привезла, хотя, с другой стороны, она не обязательно в свой адрес будет поставлять этот газ. Она может его поставить в адрес какой-нибудь другой компании. Будет иронично, если эти 100 миллионов кубических метров вообще не дойдут до территории Украины, а будут проданы где-нибудь в Европейском Союзе. То есть, по большому счету, когда украинская компания, у которой есть контракт с американским заводом на СПГ, она вообще не обязана вести этот СПГ на территории Украины. Ну, так, если... Вот. Но, предположим, да, будет доставлен этот газ в регазифицированном состоянии на территорию Украины. Вполне может быть, да, вполне может быть. Но еще раз, в масштабе баланса всего Европейского Союза это ровно тот же танкер, который уже приходил в Европейский Союз, если не по имени, то по объему. Это не новый газ, который вдруг неожиданно образовался в Европе. Это тот же самый газ, который будет просто продан не, допустим, словацкой компании или кипрской какой-нибудь компанией, а будет продан украинскому потребителю украинской компанией. И все. То есть доступность газа, то есть энергобезопасность, то есть безопасность газовых поставок вообще никак не увеличилась от этой процедуры. И тут мы приходим к еще одному вопросу, к вопросу о вертикальном коридоре. Украина многие годы, еще со времен Януковича, нашивала планы как-нибудь так присоединиться к поставкам газа из Азербайджана. Украинские представители еще в 2009 году ездили, что-то обсуждали, потом ездили, обсуждали, году в 2012. В общем, была масса обсуждений, правда, на украинских представителей смотрели с некоторым удивлением местами, потому что, а вы кто? Вы приходите, вы предлагаете присоединиться, а вы в качестве кого предлагаете присоединиться? А почему к вам должны строить трубу? А вы являетесь инвестором, а сколько денег вы будете вносить? Нисколько, вам просто трубу построить, как интересно вы хотите. Вот. Так вот, газа на всех нету, извините, подвиньтесь. Но сейчас газа хватает, тем более потребление в Европейском Союзе несколько сократилось. И вот формально газа хватает, газ теперь будут доставлять как бы с юга, вертикальный коридор, с юга будут доставлять вот на север, Украина это север по отношению к некоторым географическим точкам на территории Европы, так вот на север, на Украину будут поставлять газ, были проведены соответствующие аукционы, и оказалось, что вот аукционы есть, газотранспортные мощности даже есть, а вот желающих поставлять газ практически нет. И тут мы невольно переходим к вопросу Европейского Союза. Я не зря упоминал европейский газовый баланс. Когда мы говорим про поставки на Украину, если мы исключаем из уравнения, в рамках которого подсчитываем, откуда идет газ, если мы исключаем из этого уравнения Россию, а Украина Россию исключила из этого уравнения еще в 2015 году,
то мы должны посмотреть, а кто из соседей способен поставлять газ на Украину. Или не из соседей, но из, так сказать, вот, поставщиков, присутствующих в регионе. Вот Азербайджан может? Ну, теоретически может. А практически Азербайджан сейчас и так поставляет максимум, и этот максимум идет в страны Европейского Союза. Если кто-то из покупателей что-то перепродает на Украину, ну что ж, пусть перепродает. Глядя на те объемы, которые были, о которых сейчас идет речь, мы можем сказать следующее, что это не просто не спасет отца украинской демократии, что эти объемы в принципе являются, ну, близкими к статистической погрешности. То есть, что они есть, что их нет, но, конечно, всегда можно доложить, что объемы не главное. Главное, мы отработали процедуру, а объемы обязательно будут, когда все посмотрят, как у нас здорово, как приходите к нам, у нас дисконты на поставку и так далее, и так далее. Ну, имеется в виду, что есть транспортные расходы, и вот там дисконтированные транспортные расходы, поэтому везите сюда, это гораздо дешевле с учетом всех затрат, которые вы понесете. Ну, кто-то согласился. Но это далеко не те объемы, которые заявлялись, кратно не те объемы, на которые рассчитывали, и даже сами те объемы, на которые рассчитывала Украина в рамках этого коридора, но они вообще ни на что не влияют. А тут еще Европейский Союз подкидывает, даже не подкладывает, именно подкидывает огромную жирную свинью Украине. По той причине, что европейские потребители, вопреки воле самой Урсулы фон дер Ляйен, вдруг неожиданно в 2025 году начали частично восстанавливать спрос на газ. И по итогам текущего года потребление в Европейском Союзе увеличится то ли на 10, то ли на 15 миллиардов кубических метров, если брать промежуточные итоги месячных объемов потребления, которые публикует Евростат. Больше поставщиков, точнее, да, поставщиков в мире стало больше, да, в текущем году. Но их стало недостаточно больше, чтобы обеспечить поставками и растущие аппетиты Европейского Союза, и растущие аппетиты Азиатско-Тихоокеанского региона. То есть они есть, и, возможно, в следующем году их не просто станет больше, а даже возникнет избыток предложения. Может быть. Может быть. Может быть, даже будут какие-то объемы, которые будут готовы поставлять на Украину, потому что газа, ну, очень много. Ну, очень много, и неизвестно, как бы вот бороться, какими способами бороться за потребителя. Ну, кроме как сбивая цену, предлагая самые выгодные условия. То есть Украина в следующем году может оказаться в ситуации, когда к ней будут ломиться поставщики и говорить, ну, забери ты газ, забери. А с другой стороны, сильно ли заинтересованы поставщики в том, чтобы продавать газ по очень низким ценам? Ну, наверное, нет, не очень заинтересованы. И при определенных условиях они будут больше заинтересованы в том, чтобы прекратить любые поставки, чем продавать по низкой цене. Ну, так вот получается. Но в какой-то момент действительно поставщики будут ломиться. Но пока это не происходит. Пока это не происходит. То есть техническая возможность поставлять есть. Возможность проведения своповых операций есть. ДТЭК тут везет в Литву. Почему в Литву? Ну, потому что в Литве есть СПГ-терминал, и этот СПГ-терминал относительно свободен. Везет в Литву груз СПГ. Все здорово. Есть техническая возможность доставлять? Есть. Достаточная ли она, чтобы какие-то новые объемы пропихивать? Ну, где-то да, где-то нет. А есть ли желающие на регулярной основе поставлять газ на Украину? А вот тут однозначного ответа нет. Потому что, несмотря на то, что вертикальный коридор вызвал некоторое такое разочарование, что ли, ну, потому что желающих оказалось как-то мало воспользоваться этим вертикальным коридором, но поставки-то в целом продолжаются. Поставки, как я уже сказал, на Украину идут. То есть кто-то вот эти там 6,5, а то и 7 миллиардов кубов продает Украине, ну, в годовом выражении. Кто-то же зарабатывает на этом. Притом этот кто-то покупает российский газ и перепродает его.
Александр, большое спасибо за комментарии, друзья. Подписывайтесь на телеграм-канал Геоэнергетика Инфо. Подписывайтесь на телеграм-канал Александра Фролова. Ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и дальше также бодро вещали на всех площадках без монетизации и исключительно благодаря вашей финансовой поддержке. Спасибо, до новых встреч. Всего хорошего.